жила в зоопарке, но не в клетке, а между клетками. Это было обидно, потому что в клетке кормят, а между клетками нет. Что сам ухватишь, тем и будешь сыт. Но зато живешь на свободе. Таков закон жизни. Либо сытая, либо свободная жизнь. Этот закон никому не нравился, потому что в любом случае чего-то не хватает. Кошке не нравилось, что сама она на свободе, а еда отделена от нее клетками. И она бегала между клетками и кричала: «Долой клетки!», наполняя атмосферу вольнолюбивыми мотивами. И когда вольнолюбивые мотивы дошли до администрации, зоопарк переоборудовали в заповедник, где все по природе, все на свободе. И сразу все завопили: «Дайте жрать!». Громче всех вопила кошка. Раньше еду можно было стащить, хотя это и было сопряжено с определенными трудностями. А теперь что получилось? Ни клеток, ни еды, а преступность. Когда у нас была такая преступность? Вы посмотрите, кого повыпускали из клеток. Это же преступники. Они же заживо друг друга едят. Кошка забралась на самую верхушку дерева и с ужасом смотрела, как свободные граждане поедают друг друга. В свободолюбивых мотивах ничего об этом не было сказано. И кошка завопила сверху: «Свободу клеткам!». Но спуститься с дерева так и не решалась, из-за страха перед растущей преступностью. Так и осталась на дереве, научилась орехи грызть. Белки принимали ее за свою, и вместе они кричали: «Свободу клеткам!».